Попробуем из этого дорогого мохера связать трендовый весенний шарфик. Для начала давайте покажу мою задумку, чем буду вязать, какой это тренд и как это все мы будем делать. Давайте быстрее уже переходить. И не забудьте, в следующем видео мы будем вязать и самый дешевый. Вот так, кажется, все мое рабочее место видно, но не знаю, видно ли так планшет. Давайте поближе сюда. Да. Сейчас покажу сначала в Pinterest мою задумку. Я решила поискать треугольные шарфики, потому что я уже видела, что это трендово, и часто сейчас появляются трендовые шарфики и спицами, и крючком. Но я захотела крючком, подумала, если из мохера вязать, то будет очень легко и нежно получится. И давно еще крючком не вязала, как-то я уже по нему немного соскучилась. Больше всего мне понравились вот такие вот варианты, когда в двух цветах, вот так с полосочками чередуется. Поэтому, скорее всего, буду сейчас вот это вот вязать. Вот это блогер, это Белина. У нее всегда такие интересные современные дизайны. И вот это блог Amazing is Grace или Amazing is Grace. Не помню, как точно называется, но вот мне тоже нравится. Интересно, что она вяжет. Поэтому подумала, что-то, наверное, в этом стиле. Вот, кстати, еще белый, желтый тоже есть. Но у меня желтый не такой прям яркий, у меня более бледный. Ну, интересно, как получится. Я сделала что-то типа коллажа или такой подборки с небольшими расчетами. Сейчас покажу, что у меня получилось. Получается, что шарф, который я хочу, приблизительно как-то должен вот так вот выглядеть. Здесь еще добавила несколько вариантов, которые мне, в принципе, интересны. Можно когда-то попробовать, но думаю, не сейчас. Может быть, вам будет интересно, поэтому здесь оставила. И вот здесь вот я так нарисовала треугольник, и хочу, чтобы здесь 120 сантиметров получилось на самая вот эта широкая часть. А здесь уже буду в каждом ряду делать убавки по бокам. Посмотрим, какими столбиками вязать. Поэтому я себе записала, либо я буду столбики с накидом вязать, либо полустолбики с накидом. Я видео посмотрела, вот в этом варианте Белина, она уже вязала, и есть у нее небольшой мастер-класс, я ссылку оставлю. Она там полустолбиками с накидом вязала. Сейчас посмотрю, как мне это вязать. Возможно, просто столбики с накидом буду делать. И я пока не знаю, хватит ли мне 50 грамм. Если не хватит, тогда придется идти докупать. Но не хотелось бы, конечно, еще дополнительно деньги тратить. Подборку сделала, идея вроде бы проработанная, теперь начнем вязать и начну с желтого цвета. Сначала надо выбрать же крючок. У меня тут небольшой набор крючков, которыми я чаще всего пользуюсь. Мне очень нравятся вот эти вот крючки от Tulip. Конечно, у меня не все размеры есть, но 6 крючков у меня уже есть с размера, у меня начинается с 2,5. До 2,5, до 6 я купила, потому что этими размерами я пользуюсь. Почему я сказала потому что вот, не знаю, если вам не страшно смотреть, то у меня вот здесь на пальце есть шов. Недавно я делала небольшую операцию, и если вы смотрели другие видео, наверное, вот как раз вы заметили, что я была с перемотанным пальцем, потому что небольшая была операция. Можете не переживать, что это точно не связано с вязанием. Доктор сказал, что это, скорее всего, была какая-то заноза, а в подушечках пальцев у нас, кроме вот самой косточки, больше здесь ничего нет. Это мягкая часть, и она как бы практически пустая, просто под кожей, ничего такого там нет. И если что-то туда попадает, то вот даже может так и остаться на время, оказывается. Видимо, заноза попала, и она не вышла, и никак не воспалилась, и обросла какой-то тканью для защиты. Тело так защищается, и образовался шарик. Я вот как-то заметила этот шарик, он хотя вообще никак не болел, но было мне уже чуть-чуть странно и некомфортно, что в пальце вот немножко такой был бугорок. Поэтому решила, пока я это заметила, надо быстрее убрать. И вот 2 недели я ходила так, швы уже сняли, все нормально, но вот немножко иногда неприятно. Вот кончик пальца у меня как будто немножко здесь еще замороженный такой остался. Заказала вот такой держатель для пряжи. И 2 недели ждала, пока его сделают. Такие штуки делают на заказ.
Здесь именно вот в Корее такое производство. И верхняя вот эта палочка вообще на магните. Здесь такие сильные магниты. Поставлю такой звук, щелчок сильный. Сильно держится. Я немножко переживала, что, возможно, это будет неустойчиво, если бобину какую-то тяжелую поставить. Ну, нет, классно все. Все хорошо держится. Я еще сюда приклеила, в наборе были вот такие силиконовые, как ножки. Я их приклеивала и приклеила на столе. Теперь ровно так должно стоять. Та-да! Классно крутится. Мне очень понравилась вот эта вот штука с сердечками. Я вот заказала набор именно с этой сердечкой, чтобы было. Потому что если не выбирать эту функцию, то придет вот такая палочка. Прямая. Сейчас. Ой. Такая. Здесь тоже такой же сильный магнит. Прозрачная. Обычно это идет в наборе. Сейчас поменяю. Тоже такой звук. Точно такое же использование. Просто это очень красивый, он такой высокий, и я думаю, когда бобины ставить, будет еще круче держаться. Классная штука. Простов никаких вязать не буду, потом точно не распущу, мне будет это жаль. Сейчас сначала четверкой начну. Я думаю, достаточно такой средний размер в одну ниточку. Пробую петель 10 набрать на четверке. Хотя бы столбики с накидом один ряд чуть-чуть сделаю, чтобы посмотреть, как это выглядит. А оказывается, сложно вязать и сразу что-то говорить. Я иногда смотрю другие влоги, как одновременно это делают, и мне сложно сосредоточиться. Я так внимательно на петли смотрю. Но, кстати, вязать и смотреть сразу кино или сериал я очень даже могу и постоянно это практикую. Даже не представляю, как это можно в тишине сидеть и вязать. Если вы можете сидеть в тишине и просто вяжете, скажите, пожалуйста, как вы это делаете, не скучно ли вам? Ой, мне нравятся столбики с накидом, как выглядит. Сейчас еще чуть-чуть провяжу. Выглядит так пышно, воздушно и легко. И есть шанс, что мне хватит тогда пряжи. Я думаю, на полустолбике с накидом или в 2 нити мне это пряжи не хватит. Придется еще покупать. А так, вот сейчас. Вот так получается, если столбики с накидом. Ну, вроде нормально. Пышно и хорошо так. Ну, он вообще не выглядит желтым, да? Кажется, мне такое бледное что-то получится. Ну, ладно. В следующий раз что-то поярче куплю. Мне еще хочется попробовать трендовое сочетание коричневый с голубым. Что-нибудь из этих цветов тоже связать. По-моему, нормально. Наберу длинную сейчас цепочку. Где-то и вот так примерю на себе и покажу вам. У меня еще уроки по корейскому. Основное такое у меня занятие — это репетиторство корейского. Поэтому покажу сейчас, какая у меня тут вдруг атмосфера образовалась. Вязание пока тут лежит. И урок скоро уже начинается. Первый ряд уже провязала. Сколько у меня тут получилось? Я планировала 110 сантиметров, чтобы вот так можно было сюда положить и здесь завязать хотя бы вот так вот разочек. И дальше вот так вот здесь вот будет висеть этот шарфик. Надеюсь, нормально получается. Пока первый ряд пошел вот так. И вот здесь, когда я набирала петли, через какое-то расстояние я маркеры вешала, чтобы постоянно все эти петли не пересчитывать. 50 повесила маркер, 50 еще маркер, и вот так 50, 150, 170, 170 или 180, я уже забыла. Ну, неважно. Главное, что по размеру мне достаточно. Продолжаем вязать. Нет, они одинаковые. Кстати, у меня сегодня небольшой праздник. На моем YouTube-канале уже 20 тысяч подписчиков. Я веду этот канал год.
наверное, чуть-чуть больше года, и уже 20 тысяч подписчиков. С какой-то стороны кажется, что это очень много, что столько людей, что такое большое количество людей интересуется тем, что я вяжу, что показываю. Меня, конечно, это очень радует. И с другой стороны, я недавно как-то проанализировала свой канал и подумала, просмотров на самом деле не так много, тем более, когда это просто какие-то влоги, скорее, когда я вяжу, хожу, что-то показываю или дома вяжу. И на самом деле столько времени тратила и старалась, а в результате там даже 1000 просмотров нет. И я как-то поняла, что, видимо, не так уж и интересно, хорошо я снимаю. Не знаю, как часто появляются новые подписчики, мне очень даже интересно, когда вы подписались на меня и после какого видео. Я хотела немножко как-то обновить, приукрасить и что-то интересное сделать в этом влоге. Поэтому вот такой у меня здесь вызов, что я что-то новое пробую, вяжу, вам показываю, что будет скоро какой-то результат. Возможно, такие вещи будут интересные, а не просто я там гуляю по Корее, показываю какой-то магазин, что-то покупаю. Возможно, это не так уж сильно и интересно. Поэтому, надеюсь, после этого видео я буду больше нового интересного придумывать, делать какие-то челленджи, вызовы. Возможно, даже у вас есть какие-то идеи, если хотите, чтобы я тоже что-то сняла, можете мне идеи тоже накидать, буду пробовать. Ну, например, я хочу делать такие видео, когда, например, 12 часов вязания. Я какую-то вещь беру, и вот 12 часов весь день буду ее вязать, или даже 24 часа вязания. Или, например, вяжу из остатков, как израсходовать свою пряжу, и просто как челлендж в течение недели все только из остатков вяжу, показываю вам, снимаю видео и в итоге делюсь результатами, что у меня получилось. Или можно еще какую-то трендовую вещь вязать, что вместе с вами вяжу эту трендовую вещь. Провязала 2 ряда, сейчас хочу белый добавить. Распускаю мохер, неожиданный поворот. Мне не очень нравится вот тут. К сожалению, мне не нравится, какой у меня вот здесь сбоку скос получается. Я думаю, он должен быть еще сильнее острее, чтобы треугольник получился не очень длинный, а то у меня, наверное, там огромный треугольник получится. Поэтому я распускаю мохер. Очень жаль. Но я вот так вот аккуратно его распускаю. Ну, вроде бы получается. Если совсем какой-то момент запуталась, я чуть-чуть ножничками помогаю, чтобы эти волокна не сильно цеплялись, и вот разделить их. Ну, в принципе, вот так, если аккуратно, я достаточно свободно вязала. Распущу до первого желтого ряда. В кафе можно пользоваться всеми инструментами, которые здесь есть. Подставки всякие, тоже есть блокаторы, вот спицы, крючки, все что угодно. Даже вот такие красивые держатели для моточков. И много книг. В прошлом видео рассказывала про такие корзинки. Вот здесь тоже они есть. Сегодня уже решила прийти в вязальное кафе повязать. И буду пить кофе и вязать. И заодно покажу вам интересное такое кафе. Сегодня уже жара, поэтому айс американо обязательно. Точно проснусь. Сегодня до обеда никак, хотя я проснулась часов 10, никак не могла раскачаться и выйти из дома. Видимо, вчера я слишком долго вязала. И кофейня как раз в тему. Я вяжу желтый шарфик, а здесь желтый Yellow Hate. Интересное название у кафе. Все здесь вяжут, поэтому я постаралась в уголке сесть тихо с микрофоном. Надеюсь, меня нормально слышно. И на столе вот такие штуки стоят. Уже подготовлены для того, чтобы можно было брать, вязать спокойно. Красиво. Атмосферу все показать как.
свою подставку взяла. Сколько вчера получилось связать? Мне кажется, как будто камера, на которую я снимаю, сейчас засвечивает. Потом решила на телефон снимать. На ужин у нас будет вот такой кипящий суп. И муж сам клёцки сейчас делает. Дали тесто с перчатками. Неудобно, да? Нормально. Открывать такие клёцки и в бульон кидать. Сейчас суп доготовится. Может, из-за пара будет плохо видно, но такой кипящий суп с косточками. На косточках очень много мяса. Еще картошка, грибы, всякая трава. Наверное, наше любимое за последнее время. Мясо. Можно соус обмакнуть. Да-да-да-да. Классно же? Крючком 4 миллиметра в одну тонкую ниточку мохера. Вот такой шарф у меня получился. Треугольник. Треугольный шарф. Сейчас. По поводу убавок. Я планировала убавки делать по одной убавке с каждой стороны. Думала, что у этого будет достаточно и получится скос нормальный. Но в итоге так все не сложилось. Я по-другому сделала убавки. В каждом ряду, здесь при развороте, мне надо было сделать сильнее скос, поэтому один соединительный столбик, потом один столбик без накида, потом полустолбик с накидом, и уже следующий столбик с накидом, и все столбики до конца это столбики с накидом, и в конце наоборот уже по убывающей столбик с накидом, полустолбик с накидом, столбик без накида, и разворачиваюсь, и потом соединительный. Вот такая у меня получилась схема. Не знаю, если вам точно такое же захочется связать, можете написать, я постараюсь. Возможно, еще мастер-класс сделать. Но в итоге у меня получился такой треугольник. За 3 дня я по чуть-чуть вязала, вот только пока восстанавливалась. Не так уж много вязала. Здесь даже нормальный такой треугольник получился. У меня осталась пряжа 14 грамм. 14 да, осталось еще. Что с этим теперь делать? Возможно, еще какой-то тонкий шарфик доделать или уже в сочетании с другой пряжей как-то придумать. Но получается, мне хватило. Сейчас покажу. С одной стороны делаю такое кольцо. Сюда. В это кольцо протягиваю хвостик. Вроде бы я так сделала. Так, хвостик. Немножко подтянуть. И потом вот этот хвостик в это кольцо. Ну и все. Как-то вот так получается. Потому что если просто завязать, ничего не держится. Да, вот так вот завязать нормально, но это очень слабо. И еще один интересный вариант я тоже увидела. Так, нужно кольцо. Оба кончика в кольцо просунуть. И вот так. Вот и все. Можно даже здесь так на плечи немного разложить. Так даже очень симпатично получается. Как-то вдруг у меня не оказалось ничего такого интересного, чтобы надеть шарфиком. Я подумала, может быть, более белую какую-то футболку, возможно, что-то голубое небесное, чтобы сочетать с этим светло-желтым. Но пока я одевалась и планировала идти в магазин, быстренько футболку купить, я
одевалась, и что-то вот такое у меня получилось. Я подумала, что как же мне нравится сочетание вот такого желтого с коричневым. И даже с серым и обычным черным. Все так в моем, наверное, стиле. Понравилось, как сейчас это все выглядит. Мне кажется, вот так, приблизительно так я и буду ходить. Сейчас как раз уже тепло. Я этот шарфик наконец-то вот довязала. И самое удивительное, это меньше 50 грамм.